Найбільше задоволення людина відчуває не тоді, коли отримує подарунки, а коли сама творить добро на благо ближнього і тих, хто потребує турботи. Тому і взяв на себе благородну місію творення добра благодійний фонд Благодаріння, створений за ініціативи голови Балтської районної державної адміністрації Василя Бабанського лише рік тому, 19 травня 2011 року. Очолила фонд «Женщина с горячим чуйным сердцем», наделенным даром глубокого чувства чужого болю. Людмила Бабанска. За этот год мы многое сделали и мы все-таки сумели достучаться. Пусть самую малость, но такие люди есть. И я хочу призвать всех, каждую семью, всех людей. Сегодня мы благополучны, сегодня мы успешны, сегодня у нас все хорошо. Но мы можем в любую минуту оказаться в таком положении, как эти детки, которые нуждаются, для которых мы работаем. И я прошу вас всех, откройте свои сердца навстречу таким детям, Помогите им, не отказывайте, ведь это такое счастье, это такая огромная радость души, когда ты можешь кому-то помочь. Я прошу всех, откройте в себе этот дар Божий, потому что каждый человек этим обладает. Просто не каждый может понять, что в этом есть необходимость. Это прежде всего потребность души самого человека помочь ближнему, прочувствуйте боль. Посмотрите вокруг себя, что рядом с вами есть люди, которым очень плохо. Есть детки, которые прикованы к инвалидским коляскам. Есть детки сироты, которые нуждаются в тепле, чтобы их просто приласкать, сказать им доброе слово. Не скупитесь на это. Ведь это такая малость, а сколько добра можно совершить на земле. Дети ⁇ это наше будущее. Это будущее нашего государства. Я прошу всіх, не проходите мимо, не проходите мимо себе, в першу очередь. За час свого існування благодійний фонд надійно себе зарекомендував, адже за короткий термін було охоплено своєю турботою і дітей сиріт, і дітей, позбавлених батьківського піклування, дітей з малозабезпечених сімей, дітей інвалідів, обдарованих дітей, а особливо дітей, що потребують негайного лікування. Багато гарних та добрих справ було зроблено благодійним фондом. А проведення безпрецедентної акції «Збери дитину до школи не залишило байдужими членів молодіжної громадської організації Молодь за реформи Балчини». Які і в цьому році вирішили долучитись до її проведення. Я хочу звернутися до всієї молодежі міста, молодіжі міст, міст, району, щоб не були безразличны. Практика показала, що молодіж в прошлом році приймала активне участие в акції, в усіх последуючих акціях молодіж приймала очень активне внимание. І хочу обратиться, ребята, допомоги дітям, которые нуждаються. Не проходите мимо. Не будьте безразличными, не будьте равнодушными, присоединяйтесь к нам, берите пример с нашей молодежи, с молодежной организацией, которая активно принимает участие. Спасибо вам. Я хочу сказати людям, які не знають про нашу акцію чи не приймали ще в ній участь, що вони повинні прийти сюди і якось показати, що для дітей не вони не ну не байдужі, діти для них, тому що діти це наше все, це наше майбутнє покоління, яке виросте і буде працювати, жити в цій країні. Тому дорослі ніколи не повинні забувати про дітей. І ця акція, це вона як нагадує. Дорослим, що є діти. Діти вони маленькі, вони теж бажають щастя. Також дорослі повинні пам'ятати, що не у всіх дітей є сім'ї, і не всі сім'ї мають добре добре забезпечення для того, щоб ці діти могли гарно та добре рости та розвиватися. Ми какби привікаємо більше народу, щоб допомогли діткам, які нуждаються в этом необезпеченим діткам. Хто чи може, не обов'язково фінансами там Просто школьными материалами. Просто больше просим людей, ну, чтобы люди отвлекались и не проходили мимо, чтобы с открытым сердцем подходили и помогли. Нужно дарить деткам частичку счастья и радости. Ось ви е, минулого року ходили по ринку і збирали. Е, ну просили людей, е, підприємців, щоб вони допомогли, прийняли участь в, в цій акції. Чи буде відбуватись е, таке дійство цього року? І на що ви сподіваєтесь? Я сподіваюся, що буде відбуватися люди. Доброзичливі, порядочні, люди розуміють, що треба діткам допомагати і спасибо їм велике. Вони нам допомагають. Цьогорічна акція для вас особиста, можливо для Балтян буде чимось від, відрізнятись від минулорічного? Обязательно. Люди, люди багато, люди були зневірені, люди повірили, що діткам допомагають, і люди будуть нам, звісно, допомагати, і ми будемо в майбутньому допомагати більше. З як допомагали. Я хочу звернутися до жителів Балти, Балського району, до батьків, до матерів. Хто став мамою, хто став татом, вони повинні зрозуміти, що таке дитина. Це дитина Божа роса. Може, від чогось можна відрікнутися, можна, можна без чогось бути. Дитині треба допомогти. Якщо вона мама. Чи у то вона обізите поможе. І якщо він папа, то він дитина не лише на самоті. Я дуже в це вірю і дуже це хочу понімати, щоб люди понімали, що таке слово дитина. Дитина це є наше майбутнє. Діти наше майбутнє, і від того, яке ми створимо їм цьогодення, залежить і наша подальша доля. Тому фонд благодаріння. Знову розпочав роботу по допомозі дітям при підготовці до нового навчального року. Акція Збери дитину до школи знову розпочала свою роботу 14 липня і буде тривати до 18 серпня. Свій крок до реалізації доброї справи зробили члени молодіжної організації реформи Балщини, влаштувавши справжній аматорський концерт. Дорогие жители и гости нашего города, сегодня благотворительный фонд «Благодарение» объявляет об открытии акции «Собери ребенка в школу». Эта акция впервые стартовала в прошлом году. И мы благодарны всем жителям и гостям нашего города, которые не остались равнодушными к судьбе детей и сделали все возможное, чтобы праздник 1 сентября стал для многих необеспеченных детей настоящим праздником светлым, ярким и солнечным. Вместе с вами мы подарили детям хорошее настроение, ведь ребята были обеспечены всем необходимым и нарядной одеждой, и школьными принадлежностями. Мы уверены, что в этом году акция будет еще более успешной, чем в прошлой, ведь за этот год мы приобрели много друзей. Слово предостро... предоставляется главе фонда благодарения Людмиле Дмитриевне Бабанской. Я рада сегодня видеть здесь на площади в первую очередь нашу молодежную организацию. Молодые люди, которые не остаются равнодушными к чужой беде, которые чувствуют боль ребенка, который нуждается в помощи. Слава такой молодежи. У нашей страны есть будущее. Я призываю всех жителей города и района. Я прошу, внесите свой вклад. Помогите деткам, не проходите мимо. Нельзя проходить мимо, мимо чужой беды, потому что эта беда может коснуться каждого. Я очень надеюсь, что наша акция пройдет успешно, и мы сможем помочь деткам, во имя которых мы сегодня на площади. И будем стоять до 18 августа. Я поздравляю всех с началом акции. Это праздник, большой праздник, потому что праздник этот ради детей. Я обращаюсь ко всем жителям города нашего района поддержать акцию ⁇ Собре ребенка в школу ⁇ потому что мы в прошлом году видели результаты этой акции, мы видели объединение, понимание людей. К нашей команде примкнуло много хороших, доброжелательных, сердечных людей. Поэтому я всех призываю поддержать нас, поучаствовать. И вопрос стоит не в количестве, как говорится, а в поддержке и в участии. Научить, дать пример нашему молодому поколению, помогать другим, не оставаться равнодушным. И это будет самый лучший пример. Участвуйте все. Все пойдет на благо детей. Давайте исполним песню Адаменко. Олег, песня «Лабиринт». Я так устал бродить Среди высоких стен Где каждый шаг тебе Подобен пытке Я так я хотел тебя навеки взять в свой плен, Но сам пленен огнем твоей улыбки. i sorry. Дорогие болтяне, наша родная земля славится своими традициями, талантами и одаренными людьми, которые готовы сегодня делать хорошие и добрые дела. Скажите, сколько в сердце доброты? Откуда же оно его черпает? И как среди бегущей суеты оно так много и легко прощает? И почему тревожится всегда, когда кому-то очень-очень больно? Всегда есть на готове доброта. Ее так много, что для всех довольно. Свою песню вам дарит Блажевская Юлия. Синие лебеди". больше отдаешь, тем больше будет. У доброты подруга есть, любовь. Дарите доброты побольше, люди. Отзывчивые, чуткие, неравнодушные люди всегда помнят тех, кому так нужна их забота. Они дарят свою теплоту и доброту, делают много благих дел через свою профессиональную деятельность. Постигая таинство творения, счастья, понимания, суть любви, человек с мгновения рождения помыслы свои. Должен жить он в мирном, ясном мире, лаской и вниманием одарен, Радуясь небес глубокой силы и добродушным сердцем наделен. Свою песню вам дарит Адамин Коле. Не могу быть одни собираются, в бьют города. Люди жалеют, что они не летают, как журавли. Они плачут к земле, где надеются переждать голода, Сори, мама. Редактор А верни. людей, как всегда, не хватает. Добрых людей, как всегда, дефицит. Добрых людей не всегда понимают. Сердце у добрых сильнее болит. Сейчас для вас поет песню Блажевская Юлия Сунс. кого-то родного в миг уменьшит усталость и боль когда плохо и грустно порою говорите хорошие людям улыбайтесь почаще друзьям вас никто никогда не осудит за тепло что подарено вам. Наша акция «Собери ребенка в школу-2012» только началась. Приглашаем вас, присоединяйтесь к акции, протяните руку помощи ребенку и пусть тепло его маленькой ручонки, искреннего горячего сердечка согреет вас. Подарите себе радость почувствовать добро, подарите себе радость благодарения. Акції перетворились у справжнє свято. Діти з великим задоволенням приймали участь в розвагах, влаштованих членом молодіжної організації Молодь за реформи Балщини, а перехожі відгукувались на заклик акції Творити добро. Я сама педагог. Я правда приїхала з Росії, з Мурманської області. Ну, завжди допомагаю дітям, стараюсь допомогти. Я знаю, що дуже багато. Детей, которые нуждаются, государство не всегда не может обеспечить. И поэтому люди должны, каждый, кто чем может помочь. У каждого в сердце должен быть уголок для милосердия. Призываю всех, каждого, каждого, чтобы каждый принял участие в этой акции. Какое, сколько может, хоть я не знаю, хоть копейки какие-то. Скажите, пожалуйста, как вы относитесь к такой акции, как собери ребенка в школу, которая уже второй год проходит? Естественно, положительно. Это помогает не только детям, но также и под, ну как, взрослых приводит к тому, чтобы они могли помочь детям. А вы сами хотели бы принять участие? Да, естественно. Надо собрать вещи и смогу принести. То я могу сказать, чтобы только поддержали. Эту акцию и выразить благодарность всем людям, которые участвуют в этой акции. Люди, которые есть возможность, должны помогать не так им помогать, то ли деньгами, то ли одеждой, то ли обью, кто чем может. Это очень хорошо и положительно. Я каждый раз принимаю участие в такой акции по возможности. А з якими ви словами ви хотіли до тих людям, які думають, що прийняти чи не прийняти участь? Помоги ближньому! Тож давайте допоможемо ближньому. Адже чужих дітей не буває. Розкрийте свої душі та серця для творіння добра. Несіть свій посильний внесок до фонду акції Збери дитину до школи, яка буде тривати до 18 серпня. Всім нам добре відома істина, що зроблена нами навіть найменша добра справа повертається до нас старицею. Тому спішіть створити добро.